Михаил Юрьевич Лермонтов, стих, который заставит содрогнуться сердце каждого кавказца. Хотя я судьбой на заре моих дней, о, юные горы отторгнут от вас, чтоб вечно их помнить. Там надо быть раз, как сладко. Такую песню отчизны моей. Люблю я Кавказ в младенческих летах. Я мать потерял. Мнилось, что в розовые вечер часто степь повторяла мне помятный глаз. За это люблю я вершинный текст шкал. Люблю я Кавказ. Я счастлив был с вами в ущелье гор. Пять лет пронеслось всю тачкую по вас. Там видел я пару божественных глаз. И сердце лепечет, вспомня тот взор, люблю я Кавказ.